Жалко, конечно, не пишется, да, в яком це году було. Ну, це можно как бы убить, да, але вот пишется, коли началось восстание. 24 октября уличные демонстрации превратились в полномасштабную революцию. Советские танки, поспешно вступившие в бой, поджигались, а правительственные здания были захвачены. В тот же день Надь был назначен премьер-министром, а два члена советского политбюро Микроян и Суслов прибыли в Венгрию для оценки ситуации на месте. 28 октября советские гости, похоже, пришли к выводу, сходному с тем, какой сделал Хрущев в Варшаве, то есть по существу пойти на компромисс и на создание Венгрии в духе титоизма. Советские танки стали покидать Будапешт, но даже этот шаг не смог, в отличие от Польши, привести к умиротворению. Демонстранты теперь требовали не больше, не меньше как установление многопартийної системы, вывода советских войск со всей территории Венгрии, выхода из Варшавского пакта. По мере развития этих событий американская политика оставалась демонстративно осмотрительною. Ну, хотя мы знаем, что вони не цей, вони ж говорили про це. Почему мы знаємо, да. Про Польшу, типа, ми не знаємо, що там тоже типа таке саме могло бути, а про Венгрию знаем. Ну, читаем, в общем. Несмотря на все разговоры о освобождении, Вашингтон оказался явно не готов к такой элементарной вещи, как этот залив. Он, казалось, развивается между желанием максимально помочь развернувшимся процессу и страхом перед тем, что чересчур прямолинейная политика может дать советам предлог для интервенций. Самые уже главное, Вашингтон демонстрировал, что он редко бывает в состоянии справиться с двумя крупномасштабными кризисами. Одновременно, когда венгерские студенты и рабочие сражались на улицах с советскими танками, Вашингтон хранил молчание. Москва так и не получила ни единого предупреждения на тот счет, что угроза или применение силы могут испортить ее отношения с Вашингтоном. Соединенные Штаты обратились таки в Совет Безопасности 27 октября в свете ситуации, созданной деятельностью иностранных военных сил в Венгрии. Но делалось это суммбумно, что последовавшая за этим обращением резолюция Совета Безопасности была принята только 4 ноября, то есть тогда, когда Советская интервенция уже свершилась. Пустоту заполнена радиостанция «Свободная Европа», которая взяла на себя трактовку американского отношения к ситуации, призывая венгров ускорить, их, ускорить шаги их революции и отвергнуть любой компромисс. Например, 29 октября радиостанция «Свободная Европа» приветствовала введение имера Надя, Надя должность премьер-министра этой враждебной радиопередачи. Якось так, якось так. Цікаво це читати, звісно. Еволюція, <реш> да, свобода, типу як у нас. Ну, є напоминання, да. Теж хочемо жити без Росівка, да, без Росії і відношення. От. Ну, похоже, похоже, дуже є схоже. Якби кожне да, там, ну, жалко не пишеться, да, як би содержання, да. Блин, то задовбало. Жалко, от не пишеться там Грузія, да, там, Чечня, да, там цей, ну, теж якби пересмотр, да, а далі немає. Ну, наш би, да, цікаво б, якби Кісінджер про нас написав, але ну немає. Ну, ладно, якось так.